Знаем. Научить детей. Я вспомнила из этой серии Смотри, Жень, момент. он, видишь, За уже такое не стал прощают. Там типа в плотненький. серии было. Видишь, как припарковался? Плотненький, он толстенький, он не прожарится. Не надо. Он все нормально прожарится. Да, Он конечно. идеален. Не Вы ври же, мне. блин, блины жаришь у меня. Да, сейчас будешь жарить. Оля, ты мне- Ну ладно, это согласна. О, тут сердечко, это значит, что он удачный. Кто? Блин. Где? Тут вот сердечко, видишь? О, реально. Ты к блинам подходишь неправильно. Блин на костре, он должен быть как чайная царь. Второго. Сейчас следующий блин я тебе покажу. Сейчас начнется поединок. Как это, фехтование? На лопатках. Фехтование лопатками, да. Кто кого на лопатки положит? Отлично, Ксюша, мне нравится твои. Кто кого в пизду. У кого будет хуже блин, должен будет сделать все хорошо. Хорошо. Тут туда хорошо. Где тебя искать? Либо сдать. Он не хочет за мной. Нет. Мы хотим их продать. Слушай, чай. Его немножко. Она подушку себе собирала. Сейчас... Мы в земле собирали. Так что все. Он пришел, все это самое работало. Ты у Игоря Геннадьевича спроси. Что нельзя, это... Нам сейчас надо это... Жару для блинов. Да, подожди, да, дай, извини, пожалуйста. Какая негодяй, как Пожалуйста, пока есть что, слейте заварку, я поставлю чайник. Я его сюда прям солью, извините меня. Тимофей Михайлович тут костер разводит, а ты его заливаешь. Я сбоку заливаю. В общем, мы на цитаты это дело разобрали. У меня, короче, друг Дима Ковальков, он тренер в Москве. Прошу Андрей, прощения. можно меня? Нет. Вот. У него справочки нет, он главный энергетик филиала. Зажарился заживо. О, да, месяц кстати, перед. Милана. То есть там... Брысь, нет, О, ничего, как быстро. По дороге, там, где ездят мотоциклы. Это кость, мама, да, Сказать, да клен кудрявый, да раз кудрявый резной. Родной, ждет тебя дорога, партизаном в лес густой. Раз кудрявый, клен зеленый, лист резной. Есть у клена, мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый резной. Че замолчали-то? Нас словно днем, но только крепче мы дружили. Под перекрестным арт-огнем, и как бы трудно не бывало, ты верен был своей мечте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Где лопатка, простите меня? Можете лопатку? Это моя. Нет. Нет. Теперь моя. Нет. Соня. Безымянной Чего? высоте. Выдраться? Вообще это была моя. Нет. И часто снятся всем ребята. Друзья моих военных дней, землянка наша, три маката. Сосна, сгоревшая над ней, как будто вновь я вместе с ними. И стою на огненной земле.
У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Ух, как ты ее это самое.